Работаем мы с областной организацией Общества Красного Креста уже очень много лет. Каждый год мы отмечаем вместе с донорами, конечно, Всемирный день донора крови. Я узнала с интернета, что для нашей ЗСУ не хватает крови. И мы решили сдать кровь для наших солдат, и вообще для больных, для города. Ну, это у нас помещение, где находится центрифужная. Непосредственно разделение идет на эритроциты, плазму. Или первый раз? Первый раз. Первый раз. Ну, человек вот решил помочь сдать кровь. Конечно. Это именно аппарат для сбора клеток крови, тромбоциты. Один из факторов свертывания крови. Я уже занимаюсь там лет десять. Поэтому только не регулярно, постоянно, а только, ну, когда в основном, если нужно вот деткам, кто-то травмировался, кто-то на операцию. Ну а сейчас, конечно, для наших мальчиков раз в 60 дней мы приезжаем и сдаем.